Команда обновилась, много молодых игроков, но я думаю, что стиль игры у нас не поменяется, потому что тренируемся, стараемся делать то, что мы делали, как бы у нас это успешно было и в том году, и в те годы, когда мы играли квалификацию. Тренируемся, стараемся. Система подготовки, может быть, немножко поменяла, у нас сейчас немножко ускоренная игра. Больше стараемся играть на быстрый отрыв, потому что действительно у нас дефицит высоких игроков. Ну, более такая быстрая игра идет, быстрые движения, быстрая атака в основном. Когда команда Румынии хорошая. Я думаю, у них еще есть преимущество то, что они играют дома, в своих стенах, у своей публики. Когда мы играли подготовительные игры, не играла два или три основных игрока. Как бы, конечно, стиль игры меняется, когда нет основных игроков. Ну, думаю, тренер даст хорошую тактику, как в защите и нападении будем стараться. Будем делать все, что от нас зависит. Я думаю, что все игры. Как бы все игры хорошие будут, все игры спорные. Да, может быть, некоторые команды сильнее что Франция немножко сильнее нас, но будем стараться, бороться, как бы эта игра 40 минут не знаю, что будет, но будем стараться. Ну, вот изменение формата турнира немножко стало командой по группе больше. Как на ваш взгляд отразится на вот, борьбе в группе? Ну, я думаю, лучше, потому что больше игр, больше шансов, то есть может пойти закрутка какая-то, можно выиграть одну игру и пройти дальше. Как бы, я думаю, это... Сделали хороший выбор, что сделали пять команд. Для борьбы это интереснее. И <связано> да, и больше шансов, потому что четыре игры, то есть три игры, mm -hmm. если четыре э, команды, так получается четыре игры и ну, шансов больше. Нет, у нас как бы коллектив ядро осталось <связано> тоже, э, как бы все дружные на тренировках тоже, может не где-то и Бывает спор какой-то, но это игровые моменты, это рабочая ситуация, а так, думаю, настроение хорошее, все довольны. А, капитан, я думаю, что Алинка от от ответственный, да, то что вот она уже месяц у нас капитан. Угу. Все на пять с плюсом, все довольны, все рады. Хорошо, вы всегда замечательно выглядите. Ну как вы следите за собой? Планируете что-то особенное на чемпионат Европы? Ну, я даже не знаю. Я думаю, что наши слав... славянские корни как бы очень хорошо выглядят. Ну, как девушки бегают. Девушки, да. Как А потом выходит да, нас хорошо да, да, на, да, на фотографии. Есть, ну, когда ничего. хорошо, когда не хорошо, конечно. Секретов никаких нет. Каждый как бы следит mm -hmm. сам за собой в повседневной жизни вы можете позволить себе каблуки мне всегда интересно когда высокие девушки как... ну некоторые да я каблуки как бы не это не мой приоритет больше спортивная одежда джинсы футболка это это мое некоторые да некоторые выйдут каблуки